Абсолютно. Вот имеет ли адекватное разрешение спор между Чечней и Ингушетией за Судженский район? Или ситуация также заморозится на долгие годы, как это было с пригородным районом? Ну, я считаю, что любая ситуация имеет свое решение. И в данном случае у нас есть поводы для оптимизма. Чеченцы и ингуши очень близкие народы. И всегда сумеют друг с другом договориться. Я считаю, что здесь действительно спор не между чеченцами и ингушами. Здесь спор вот двух субъектов, и этот спор как раз-таки должен быть разрешен в данном случае, мне кажется, с вмешательством федерального центра, потому что, если вы помните, какой это был год, Аушев ведь договаривался, правда, с Ичкерией о границах. И федеральный центр как раз этот договор не принял, потому что Чеченская республика Ичкерия не признана Российской Федерацией. И, соответственно, есть какие-то, скажем так, реперные точки. И другое дело, что надо не вот таким вот наскоком решать проблему. Необходима, конечно же, открытость. Согласен. То есть люди должны знать, о чем идет недовольство народа возникло из-за того, что не было сделано все открыто. То есть нужна, во-первых, открытость, во-вторых, нужны серьезные консультации и нужна серьезная работа. Вот. И я думаю, что вот это единственный путь разрешения проблемы. Первое. Второе. Конечно же, ни в коем случае проблему нельзя оставлять как проблему пригородного района. Для Ингушетии, маленькой республики, на этой малюсенькой территории живет почти 500 000 человек. Это очень болезненный вопрос. Любые территориальные вопросы, конечно же, они очень больно отражаются на населении, потому что люди и без этого сидят друг у друга на голове. И тут вдруг им говорят, что там границу передвинули. Без того, что там им рассказали и так далее. То есть принципы открытость, широкие консультации, прозрачность и, конечно же, несомненно, необходимо вмешательство федерального центра. То есть федеральный центр не должен самоустраняться, как это сейчас делается, и говорить, что это проблема двух субъектов. Здесь, конечно же, его участие просто жизненно необходимо.